Всем привет! А мы летим, знаете куда? Вот сюда. Ну, в смысле, в Израиль. Так, нам принесли обед. Это израильская авиалиния, Эль-Аль-компания. У нас водичка, как всегда. В стаканчике. Вода отдельно, стакан отдельно. Заправка для лата. Вот такая вот. Выглядит это примерно вот. Салат. Лепешка. Приборы всякие разные. Так, а что у нас там? Давай показывай. Это у нас курица. Там что-то я не вижу, что-то. В общем, вот так. Вот сейчас мясо покажем. Так, это что? Это мясо. Макарошки отлично. О, макароха не. Прям как я люблю. Ну, у нас вот так вот. Больше света. Ну, очень кошерненько. Приятного аппетита. Все, мы прошли паспортный контроль. Это оказалось гораздо проще, чем нам рассказывали. Заняло это не больше 5 минут. Это было гораздо быстрее, чем было в Москве. Вот, когда нас допрашивали просто и заставляли отвечать на разные вопросы. Мы сейчас идем на поезд до Тель-Авива. Все, мы добрались до отеля. Нам пришлось проехать на поезде, чуть-чуть подождать автобус. И буквально через полчаса мы уже были на месте. Взяли сразу карту и просто смотрели, где у нас точка GPS находится, чтобы, если что, дойти. Город на самом деле не такой уж и большой. От этой станции, как она, поездная, да, электричка. От станции электричек, короче, если пешком идти, то всего 3 километра. Это где-то минут 40 пешком идти. Я думаю, завтра мы будем много пешком гулять, хоть завтра будет и дождь. Вот так вот. Все, короче, сегодня целый день мы добрались. День потратили на это, но ничего страшного, в принципе, все хорошо. И мы вот на море пришли. Ни хрена не видно, но это море, поверьте.